Ассаламу алейкум, достар. Сегодня я выбрался в горы, на речку горную, порыбачить на горного османа. Смотрите, как я это буду делать. Давайте вместе посмотрим, порыбачим. Река для меня новая, я здесь никогда не был. Впервые на этой речке, в этих горах. Буду пробовать. По словам местных, то есть люди рыбачат. Кто-то говорит, есть рыба, кто-то говорит, нету здесь рыбы. Ну, давайте все это вместе посмотрим, как у нас это получится. И, как обычно, для того, чтобы порыбачить, нужно поймать сперва кузнечика, насадить его на крючок и дальше будем смотреть, отлавливать реку. Спасибо за просмотр. Будьте с нами до конца, смотрите видео. А мы будем рыбачить. Вот такая вот речка. Такой вот красивый мост. Идеальное место для османа. Давайте здесь и проверим. Сейчас я установлю штатив. Нет. Рыбалка, рыбалка, но вы посмотрите, какая здесь ежевика сочная. Сколько ее здесь. Очень много. Такие здесь плоды. Вот, ежевика. Так, ежевика. Очень сладкая, как мед. Витамины. Запасаемся витаминами. Супер. Пойдем рыбачить.
Вот он, первый осман. Хороший, большой. Такой он красивый. После многих попыток мне так и не удалось поймать здесь рыбу. Хотя ее было видно, как она подходит к приманке, как она даже бывали атаковала груз. И как только не пытался я ее раздразнить маленькими тычками, рывками, менял наживку на разные цвета, не увенчались успехом это все. Вот. Ну, не знаю почему. Скорее всего, рыба сытая. Это вот мой вывод такой, что рыба сытая и неохотно брала наживку.
Такой водопадик нашел. Рыба вообще неохотно клюет. Видно, как она подходит к приманке и не хочет брать ее. Наверное, очень сытая. Наконец-то удалось еще одну поймать. Вот такую вот рыбку. Вот с этого водопада, где я показывал. Вот он, осман. Неохотно берут, вообще неохотно. Сейчас я попробую в этом водопаде еще одну вытащить. Место очень хорошее, но рыба не хочет брать. Все, сейчас будем ловить. Порыбал, две рыбы, больше рыбы нет, не клюет. Не знаю по какой причине. Может быть сытая рыба. Это время обеденное. Не пойму в чем дело. Меняю разных кузнечиков, там зеленого, желтого, коричневого, фиолетовыми крыльями. Тем не менее не клюет. В итоге сегодняшней рыбалки вот эти всего 2 османа. Вот такая вот эта рыбка осман. Видимо, она сытая сейчас. Очень много кузнечика, всякой живности, и поэтому не ловится. Вот. Кто не видел османа, посмотрите, вот так он выглядит. Все, всем удачи, всем пока.